Геннадий. На автобусной остановке у небольшого прудика жил Геннадий. Проводя дни, сидя, облокотившись к дереву, курил он свою трубку, играл на аккордеоне, как вдруг... Благодарю. Просыпается. Что за чудо чудное? Осторожней. Ты кто? Обезьяна? Нет, я не обезьяна. Ну, коль не обезьяна, значит, будешь моим другом. Давно я прошу Бога о друге. Как звать тебя? ばったり倒れる子をチェブラーシカって言うんだよ。チェブラーシカ。僕、チェブラーシカ。Хорошо, живи со мной. 私はゲイな。 Так, в пруд не плевать, трубку не брать, на гармонии не играть. Ну и, конечно, грейпфрут придется сдать. А что можно? Ну вот, есть список правил. Пожалуйста, следуй им. Грейпфрут, давай сюда. Хорошо, я остаюсь. Как бы мне съесть грейпфрут? Очень хочется грейпфрут. Ну, для этого нужно трудиться. Хорошо, я буду трудиться. Ох, это разве труд? Это удовольствие. Подожди, еще ты запоешь. Да и правда, мне уже чуть-чуть поднадоело. Ничего, скоро перекур. На, пожуй, это должно утолить твой голод. Фу ты, блядь, лучше уж трубку курить. Выбрось эту дрянь. Ох, и утомляет же эта работа. На, вытри пот, дружок. Надеюсь, ты не брезгливый. Кажется, это наш шанс. Оп-оп, тра-та-та. Танцуй. Че-че-чики-даун. Че-че. Оп-оп. Вставай и работай, не время лежать. Браво, браво. Кажется, ему понравилось, как я танцую. Не обольщайся, это все моя игра. Ура! И что же это значит? А это значит, что ты наконец-то заслужил еду. На, держи. Спасибо. Классно работать за еду. Конец.